Друзья, всем добрый день, гараж на Западном. Всегда было интересно, почему те, которые берутся вырезать сажевые фильтры, отшивать, перепрошивать мозги, не делают работу до конца. Смотрим дальше, что получилось. После того, как они вырезали, все бросили. человека машина перестала ехать, начала секти из коллектора, из охладителя ЕГР, и на соединение охладителя ЕГР и клапана. Ну, короче, все устранили. Девы мы дали. Друзья, всем добрый день. С вами гараж на Западном. Вот сюда интересовал вопрос, когда люди занимаются вырезкой сажевого фильтра, почему они не доделывают работу до конца. Вот сейчас машинка приехала отсюда, сечет по сумасшедшему выхлопные газы. Будем снимать холодильник ЕГР -а и кольцевать подачу антифриза на ЕГР. Также глушить вакуум, чтобы не сосал воздух. Подписываемся на канал Гараж на Западном. мы далее. Друзья, вот, вот такой сумасшедший нагар. Было из-за того, что секло, создавалось сумасшедшее давление. Сейчас снимем охладитель ЕГР, закольцуем по цивильному охлаждению и сделаем, поставим заглушечки на коллектор и на клапан. Друзья, ЕГР снял. Вот один патрубок. Один патрубок. А вот второй. Мы аккуратненько потом закольцуем. Сейчас буду закрывать вход на клапан ЕГР вырезала такую прокладочку металлическую сейчас будем глушить клапан ЕГР ну а потом вырежу прокладочку на коллектор и вот здесь коллектор заглушим и будет все в огнях и красках подписываемся на канал Гараж на Западном всем гарного дня чудового нас! Друзья, охладитель ЕГР, а там идет один патрубок охлаждения на клипсе. Пришлось всего чуть-чуть поуродствовать, чтобы вынуть с этой стороны один шланг, а с этой стороны клипсу. Чтобы закольцевать систему, чтобы не резать шланги, мало ли как оно там в дальнейшем все обернется. Друзья, вот так это выглядит. Когда я заглушил, здесь вырезал заглушечку с металла, поставил прокладочку. А здесь разрезал трубку, тоже вырезал прокладку под болты. И вот таким образом, чтобы не укорачивать болты, я заглушил. Будем собирать, заливать антифриз патрубок вот так получилось здесь фишка стоит разъем а с той стороны как я и говорил отрезал трубку вынул с охладителя ЕГР и поставил на хомут вот так это все выглядит под все будет аккуратненько четенько Хорошо, на западном подписываемся на канал всем гарного дня